Здравствуйте, это HardsZ.info, и сегодня я вам покажу, как добавить друзей в StumbleGuys. Для начала заходим в StumbleGuys. После чего ждем, пока мы зайдем в лобби. После того, как зашли в лобби, мы нажимаем на кнопочку Friends. И тут у нас есть все разные способы добавить себе друга. Можно через мессенджеры, а можно и через другие мессенджеры. Спасибо за просмотр, ставьте лайки, пишите комментарии.